кошку. Джульетта – одна из 35 жителей нашего приюта, те, кто заболел вольерным кашлем. Это вирусное заболевание, в принципе, оно излечимо, но не настолько все критично, но возрастным животным, старичкам, животным с хроническими болезнями, им, конечно, сложно, идут осложнения, вот. Поэтому, если поможете нам лекарствами, будем очень вам благодарны. Нам нужны антибиотики и препараты, облегчающие кашель. Это домашние животные. Это не настолько страшное заболевание, просто когда они начинают болеть, у них такой изнуряющий кашель, отек происходит, они становятся вялыми, плохо кушают, ну и нужно им помогать в этом плане. Ну, а, соответственно, старичкам и животным с хроническими заболеваниями их прям, хорошо нужно лечить, чтобы быстрее все закончилось. Вот в последнее время мы часто видим, что сюда подбрасывают щенков, котят и так далее. Насколько критично для малышей? Для малышей всегда это все критично, и люди не понимают, что в таком месте малышам совершенно не место. Нужно как-то пытаться не перекладывать свою ответственность на... Помимо моральной стороны, здесь есть еще и практическая сторона. Вот заболевают. Конечно, они заболевают, то есть у малышей отдельная куча других вирусов. Опять же, если их там много, может кто-то больной быть из животных. Иногда есть карантинные зоны, но в наших условиях, где большое количество животных, люди просто не понимают, сколько их там содержится, и что у нас нет определенного уголка для малышей. И, иногда все заканчивается печально, на самом деле. Да, на примере вот Джульетты мы показываем, что случилась вот такая проблема в приюте. Очень просим помощи, очень нужны лекарства для приютских собачек. Пожалуйста, ребята, отзовитесь, привозите лекарства в приют. Черноморское шоссе 25А, наш ветеринарный центр «Сердцевет». Оставляйте список лекарств под этим видео. Какая собака классная. Мы видели, как она в мячик играла. Потрясающе. Такая лисичка. Классная девчуля. Да, не сильно хочет играться, но как бы сегодня третий день, когда она болеет, кашляет, да? Такая еще. Вяленькая? Вяленькая, да. Ну, малыш, выздоровеешь, даст Бог. Все будет хорошо. А с поддержкой наших подписчиков, так тем более мы знаем благодаря вам, что все будет хорошо. Потому что надежда только на то, что общество отзывается и будет помогать. Потому что сотрудники приюта делают от себя все возможное, чтобы лечить.